Снова всем привет! 19 сентября. Море очень неспокойное, волны большие, мало купающихся. Я попробовала, кстати, чуть не захлебнулась на волне на это, так что больше я не рискну. Ну, некоторые смельчаки купаются, дети на волнах плещутся. Ну и некоторые мощные не боятся волн. Надеюсь, он выплывет. Мощный человек. Утонет, не утонет. Женщина в красном мешается. Давай, выходи уже. Ой, кошмар, кошмар. Можно ноги сломать. Че, все? Перелом? Не встает. Вообще очень опасно, если даже такого здорового мужика завалила волна. Да, опасно, опасно. А некоторые вообще заплывают далеко за реки. Страшно?